Сегодня начнем себя пробовать в роли печника. Вот буду пробовать складывать небольшой каминчик. Вот дом старый, деревянный. Есть старый дымоход. Хочу его использовать как гильзу, заложить туда трубу. Стал разбирать, нарвался тут на небольшой сюрприз. Здесь, оказывается, было окно раньше. Пришлось проем полностью это убирать от досок, зашивать минватой. Вот. Ну и вот само отверстие. Камин будет небольшой. Вот, наверное, даже такой чисто символически много тепла он не даст. Почему? Потому что выходное отверстие, здесь труба будет 130-ка. Так как старый дымоход где-то примерно размером 145 на 145, вот так вот, поэтому больше сюда трубы не влезет. Ну вот, давно мечтал сделать каминчик, и вот наконец пришло это время. Попробую сделать. Первый раз сталкиваюсь с кирпичным камином. Устанавливал раньше железные, вот, обкладывал кирпичом. А такой делаю впервые. Так что попробуем. Вот такие вот дела.